Льются с этих фотографий океаны биографий, жизнь в которых вся до дна с нашей переплетена. Вот Берлин. Я здесь впервые. Среди столпотворения гигантского железнодорожного вокзала спасительное явление. Стройная благородная дама с чайной розой в руке. Урсула. Мне она давно известна по рассказам и фотоархиву нашей первой выдающейся якутской балерины Евдокии Степановой. Тогда я даже и не подозревала, что когда-нибудь познакомлюсь с ее немецкой подругой Урсулой Каляйн. Евдокию и Урсулу объединяли стены прославленного Ленинградского хореографического училища имени Вагановой. А абсолютная непохожесть каждой была настолько интересна обоим, что они стали сердечными подругами. Рассудительная, всегда безупречно организованная Урсула Каляйн из Германии, душевно открытая, скромная и любознательная Дуняша Степанова из Северной Республики Якутия. И еще третья – вулканическая Мэния Мартинес из Кубы. В середине 50-х у них вся жизнь была еще впереди. Все трое были первыми вагановками для своего национального классического балета. А потом, после выпуска и вручения дипломов, полетели в разные концы света конвертики с марками Дрезденской галереи, с видами Якутии, Кубы. Последнее письмо Евдокии к Урсуле в 2006 году содержало просьбу написать что-нибудь для ее книги воспоминаний «Птица летит, и я лечу за ней», которую мы тогда вместе с ней готовили. Вот фрагмент из ответного письма Урсулы Степановой на русском языке. Она писала: «Мне, конечно, жаль, что, несмотря на успешную и трудолюбивую жизнь, ты не можешь позволить себе думать о путешествиях». Она постоянно приглашала ее к себе в Берлин. «Я уверена, что ты все же напишешь книгу о своей жизни. Думаю, это очень важное дело. А что тебя интересует особенно?» Мы учились вместе 2 года у Натальи Александровны Комковой. Пережили все волны вверх и вниз наших настроений и наших успехов. Вместе потели и терпели боль в ногах и в спине на ежедневных занятиях и репетициях. Видели замечательные спектакли в Кировском театре и были счастливы, гордились, если могли выступать на этой сцене. А помнишь, мы были на премьере первого концерта для скрипки Шостаковича с Ойстрахом? И Шостакович сидел в ложе боком. Мы были переполнены надеждами, мечтами и ожиданиями, что будет после нашей учебы. У нас была очень многосторонняя жизнь в нашем международном общежитии. У нас были друзья из разных стран света. Например, незабываемая Мэния, о которой можно писать целую книгу. Стирали, гладили, варили в средневековых технических условиях. Стояли в очереди в баню, читая книгу или учебник. У меня есть фото, где мы с тобой сидим на моей кровати, кастрюля на полу. Мы кушаем и говорим с очень задумчивыми лицами. Наверное, говорили об очень важных вопросах. Тогда пришло время экзаменов, и мы вместе учили 33 билета по общеобразовательным предметам. Очень важное значение имела для меня педагог Вера Сергеевна Костровицкая и ее добрая мама Надежда Львовна Миллер. Они обе пережили фашистскую блокаду Ленинграда. Как-то кто-то позже нам раскрыл, что Вера Сергеевна сама выразила желание учить немецкую группу именно потому, что она хотела в себе преодолеть гнев и восстановить свое былое уважение к немецкому искусству и культуре. Старая мама говорила довольно хорошо на немецком языке, и в первое время, когда мы, 3 немцев,
еще плохо понимали русские слова, писала нам маленькие письма о том, что же Вера Сергеевна хотела нам объяснить. Как это было мило! С нарастающим усвоением языка развивалось доверие к друг другу, теплая дружба и любовь. Обе они стали для меня как мамы. А в конце учебы на прощание они подарили мне миниатюрную книжечку со стихами Гейне, очень старого издательства из Лейпцига 1922 года. Это была единственная книга, которую они сохранили из своей большой библиотеки во время блокады Ленинграда. Вспоминаю и наш школьный балетный спектакль «А летет уходит в горы» «Дочь снегов» на основе северосибирского фольклора. Мы все в меховых костюмах. А на выпускном вечере мы с Эгоном Бишефом танцевали по ДД «Черного лебедя» из Зигфрида из балета «Лебединого озера» на сцене Кировского театра. Сегодня не могу поверить, что это было. А вот праздничный конец нашей учебы. Мы все как невесты, в белых платьях, с цветами, и нам вручают дипломы. Какой торжественный момент! И как хорошо иметь такую добрую и верную подругу, как ты. Как хорошо, что мы встретились снова, встретились в Москве, и ты познакомилась с моим мужем, моим милым Ральфом. Да, ты живешь так далеко, но ты мне очень близка. Так заканчивается письмо Урсулы. А после выпуска из Вагановского училища в 1958 году Урсула и Евдокия увиделись через много лет и всего только один раз в Москве. Тогда Урсула сопровождала супруга, кинорежиссера Ральфа Кирстина, приглашенного на Московский международный кинофестиваль с фильмом о Кларе Цеткин. Узнав о приезде Урсулы с мужем, во что бы то ни стало, Евдокия решила встретиться с ней. Но как и где? В те годы было не так просто. Но темные очки, артистично повязанная косыночка и уверенность кинозвезды сделали свое дело. Она беспрепятственно прошла в гостиницу участников фестиваля. Урсулу же не на шутку взволновало неожиданное и рискованное появление Дуни в их номере. Конечно же, встреча вновь вернула сокурсниц в дни общей ленинградской юности. А Евдокия Александровна любила рассказывать об этом эпизоде с каким-то молодым задором и даже детским озорством, довольная своей тогда успешно сыгранной ролью кинозвезды. Волею судьбы я в последние годы часто приезжала в Германию, и мне хотелось передать Урсуле уже изданную книгу ее якутской подруги «Птица летит, и я лечу за ней», в которую вошли воспоминания Урсулы. Да и было интересно увидеться с человеком, о котором так много в свое время рассказывала Евдокия Александровна, к этому времени покинувшая этот мир после мучительной болезни. Впервые мы с фрау Урсулой Кирстен-Колян встретились в 2009 году в небольшом городке, где я гостила в семье дочери. Туда она приехала ко мне, чтобы получить книгу Дуни. Так она называла Евдокию Александровну. Все дни, что Урсула гостила у нас, мы говорили и говорили. Меня поразила ее русская речь, неожиданно выразительная в своей иронии и юморе. Конечно же, акцент и милые маленькие неправильности, но, в общем, это речь в духе петербургской интеллигенции старшего поколения. Урсула с удовольствием погружалась в воды нашей с Дуней далекой юности. И часто повторяла: «Я могу считать за счастье учиться в Ленинграде в то время, когда дух Вагановой был еще повсеместен, а я имела в лице Веры Сергеевны Костровицкой и Натальи Александровны Комковой педагогов, которые открывали мне новые пути. Их полная отдача в каждый час, на каждой репетиции были примером». При нашей первой встрече в Германии более всего меня впечатлил, конечно, рассказ Урсулы о книжке Гейне. Читать это в изданной книге с ее письма – это одно, а слышать из уст самой Урсулы – это совсем другое.
она с большим волнением вспоминала: при всем том, что я узнала от Веры Сергеевны Костровицкой и ее мамы Надежды Львовны Миллер о трагических днях блокады Ленинграда, и всем том, что меня глубоко потрясло до глубины души, меня поразила экзистенциальная необходимость жертвовать ради огня книгу за книгой, всю их богатую, драгоценную библиотеку, для того, чтобы согреть немного воды или скудную еду. Однако еще сильнее поразило меня то, что они сказали. Генриха Гейне они не могли сжечь, так как знали, что его произведения уничтожались фашистами на кострах в Германии. И вот теперь эту дорогую для них книгу дарят мне на прощание. Это тронуло меня до слез. И в моем доме книга занимает почетное место, говорит Урсула. Я продолжаю свой рассказ. Вернувшись после учебы в Ленинграде на родину, в Берлин, Урсула вместе с одноклассником Эгоном Бишефом приняли самое непосредственное участие в подготовке инсценировки балета «Лебединое озеро» Чайковского в Театре Государственной оперы Берлина. Они прорабатывали партии с ведущими артистами, а также разучивали и репетировали с труппой вторую и четвертую лебединые картины балета. Сама Урсула танцевала под Этруа в первой картине и «Больших лебедей». Все участники балета были очень счастливы танцевать этот знаменитый русский классический балет. Премьера, состоявшаяся в 1959 году, стала большим достижением государственной оперы. Успешно прошли гастроли труппы и в Мюнхене. Как солистка балета и репетитор, Урсула рассталась с карьерой в театре в 1963 году. Так как она своей задачей считала создание и развитие профессионального балетного образования и подготовку кадров. Она очень много десятилетий своего труда, десятилетий своей жизни посвятила Берлинской балетной школе. Она так же, как и наша Евдокия Степанова, первая принесла на свою землю академизм и методику преподавания Вагановской школы. Кроме того, Урсула посчитала необходимым сделать это знание методики, доступным для немецкоязычного читателя, и перевела на немецкий язык известное пособие своего ленинградского педагога Костровицкой «Школа классического танца», изданное в 2003 году издательством Хеншел Верлак. Конечно, я приглашала Урсулу в Якутск почетным гостем 6-го фестиваля балета «Стер». Но, к сожалению, фрау Каляйн тогда была занята постановкой Шопенианы в балетной школе. Вместо себя она порекомендовала известного историка балета и журналиста Волькмара Дрегера. Так, благодаря Урсуле в Якутск впервые приехал известный немецкий балетовед. Он написал потом в 3 изданиях Берлина о нашем фестивале «Стер» и балетной школе «На земле вечной мерзлоты». А в следующую свою поездку я вновь встретилась с фрау Урсулой Каляйн уже зимой, и уже в ее милом доме в местечке Биркендорф под Берлином. Я узнала, что она еще прекрасно рисует мелками на балетные сюжеты и лепит фигурки. В памяти своей якутской подруги Евдокии Степановой она нарисовала сцену с Фелисами из балета «Жизель» и подарила копии 2 небольших работ для музея театра оперы и балета, которым я в то время заведовала. Удивительно, но так совпало, что 17 февраля, в день рождения Евдокии Александровны, Урсула именно в этот день повела меня на балет «Ромео и Джульетта» в Государственную оперу в хореографии Джона Кренка. Пообщались мы в театре тогда снова и с Волькмаром Дрегером. Но вот один день пребывания у Урсулы был полностью балетным. Все утро она водила меня по Государственной балетной школе Берлина. Я посмотрела уроки разных педагогов. Между прочим, многие были из России. Постановочную репетицию современной хореографии. Наконец, репетицию и самой Урсулы с новым составом Шопенианы.
Приятно было видеть глубокое уважение коллег перед многолетним профессиональным опытом фрау Урсулы Каляйн, придающей исполнительский стиль, тонкости романтического шедевра, рожденного на петербургской сцене. А вот теперь мы снова в ее доме. Рассматриваем фотоальбом и беседуем. В интересном общении с Урсулой передо мной предстают события и творческие судьбы людей прошлого столетия. Например, Виктор и Татьяна Гзовские, работавшие еще и с антрепризой Дягилева. О них в России мало что лично мне известно. Я рассматриваю большую книгу о Татьяне Гзовской, составленную ее многочисленными благодарными учениками. А Урсула рассказывает: да, я училась у Татьяны Гзовской как любитель. В один прекрасный день она меня спросила, хотела бы я заниматься танцем как профессией. Ты подходишь моей труппе. С того момента, когда я смогла убедить моих родителей в серьезности этого предложения, я посвятила мою жизнь профессии танцовщицы. Гзовская дала мне старт для ангажемента в Государственной опере Берлина. Моя самая первая премьера состоялась 8 июня 1950-го. Однако уже через год Татьяна Гзовская покинула должность руководителя Государственной оперы. За кризисом балетной труппы последовала и моя учеба в Ленинграде с 1953 по 1958. Да, значение Татьяны Гзовской для меня как танцовщицы было определяющим. Не только потому, что она меня приняла в свою труппу. Многие художественно-творческие импульсы этого времени, в период моего обучения у нее, определенно помогли мне во время моей учебы в Ленинграде, а позже и в моих различных сферах деятельности в театре и в школе. Татьяна Гзовская была сильной личностью, обладавшей умением убеждать, и своим примером могла пробудить индивидуальность и стимулировать развитие своих учениц. Каждый час занятий, каждая репетиция с ней требовали особых усилий и были как бы вызовом. Дальнейшая моя учеба на базе вагановской методики требовала от меня тогда и до сегодня самоанализ, который дал объективную основу моей педагогической деятельности и одновременно усилил мое желание и умение танцевать. Много препятствий мне нужно было преодолеть уже в Берлине. Мне, как педагогу, там не были раскатаны красные дорожки, признается Урсула. И то, что меня еще и сегодня или все еще побуждает оказаться в центре внимания посредством моей статьи в газете к 70-летию Берлинской школы, так это обоснованное беспокойство о будущем нашего любимого классического балета, классического искусства. И там я вижу в настоящее время много разрушительных тенденций. Мой оптимизм по этому поводу ограничен, особенно в стране, где нет такой укоренившейся традиции, считает Урсула. А теперь я, в свою очередь, удивляю Урсулу тем, что имя хореографа Виктора Гзовского известно и у нас в Якутске. Появилось оно на первом фестивале балета «Северный дивертисмент» в 1990-м с его блистательным ПДД на музыку Абера, который привезла нам Наталья Садовская в исполнении московских артистов. Уже потом этот номер танцевали наши солисты Гульнар Радулова и Борис Матвеев на первом бенефисе якутского балета в Москве под руководством Евдокии Степановой в 1993 году. А вот на другом фото Урсула – член жюри первого международного конкурса в Варне. На фотографиях знакомые молодые лица знаменитых и великих. А вот сама Урсула с самой Галиной Сергеевной Улановой. Урсула купалась поодаль от великой балерины, но Галина Сергеевна вдруг сама подошла и заговорила с ней. Урсула рассказывает: «Меня так сильно затронуло то, что придает этой встрече особую ценность для меня. Это ее спокойная, скромная манера, которой она сняла мое понятное смущение. И если она задавала вопросы, то не для того, чтобы что-то самой сказать, а чувствовался ее неподдельный интерес. Также позднее, во время посещения Берлинской школы.
и мое первоначальное возбуждение и скованность улетучились благодаря ее внимательности. Как одной из самых молодых и неизвестных членов жюри, для меня стал весьма поучительным заключительный разбор Улановой конкурса. Например, касательно противоречивых мнений об оценке достижений танцовщиков. Уже тогда была заметна тенденция выше, быстрее, дальше, больше. И Уланова призывала с мудрой дальновидностью задуматься о потере художественного качества, когда речь идет о конкурсе. Обо всем этом мы говорим с Урсулой. В мои берлинские дни фрау Каляйн с удовольствием выступила в роли феи сирени, сопровождая меня по значимым местам Берлина. Нам везло, мы везде и повсюду успевали, попали на берлинский камерный оркестр, который играл сочинения Фридриха Великого, увидели в исторической реставрации знаменитые танцы Барберины в Шарлоттенбурге, конечно, и музейный остров. Уже в последние дни перед моим поездом Урсула познакомила меня с директором Берлинской балетной школы профессором Штабелем. В разговоре он предложил нашим якутским студентам стажировки в классе современной хореографии, которой так сильна их школа. Подарил для Якутского училища проспекты и видеодиски Берлинской школы, которые я и передала по приезду в Якутск. Мой рассказ о немецкой подруге и однокурснице Евдокии Степановой Урсуле Каляй, как мне думается, дает представление об атмосфере той эпохи и человеческом окружении, в котором жила, училась и формировалась наша первая ласточка профессионального балета Якутии. Все годы Урсула и Евдокия дорожили дружбой юности, постоянно переписываясь, делились новостями балетной и обычной жизни. Подхватив эту ниточку, мы с Урсулой словно продолжаем эту связь. Думали ли мы когда-то с Евдокией Александровной, что так будет? Конечно, нет. Но так вышло. И я сердечно благодарна фрау Урсуле Каляйн за возможность узнать ее как интереснейшего человека, духовно и душевно близкого моей дорогой старшей коллеге, выдающейся балерине Евдокии Александровне Степановой. Если бы она чуть подольше прожила, возможно, сама бы вручила Урсуле свою книгу. Ведь времена меняются, правда, как маятник. Постоянно лишь драгоценность человеческой жизни и уникальность духовного опыта нашего старшего поколения.